Я Андрей Бахилов, и это программа «Наше здоровье». Сплитья в родине. Кто может быть виноват в этом явлении, и в чем его причины? Про это поговорим в следующем сюжете. Владимир Михайлович, как часто встречаются бесплодные браки? Диагноз бесплодия пугает многих мужчин и женщин. Мы не будем говорить о современном молодежном движении Child, child Free где молодые люди осознанно лишают себя возможности иметь детей. Они хотят жить только для себя и ради себя. Это тупиковая ветвь эволюции. Они обречены на вымирание, и мне их искренне жаль. Ведь все, что остается после нас, богатство, успех, слава, это ничто по сравнению с рождением ребенка. Ведь дети ⁇ это наше главное богатство самая большая радость на земле и главное наше наследие. Даже в Библии говорится, особенно в начальной части ее, постоянное пожелание Господа – плодитесь и размножайтесь. Есть еще один маленький нюанс в Ветхом Завете, когда пишется, что если ты дождался правнука, подержал его на руках, понянчил, значит, твоей душе обеспечен рай. Я тоже хочу попасть в рай. Поэтому у меня трое детей и четверо внуков. Я активно жду правнуков. К сожалению, от 10 до 15 процентов браков в настоящее время встречаются бесплодными. Бесплодный брак считается, если в течение двух лет при регулярной половой жизни без предохранения беременность не наступает. По медицинской статистике в первый месяц брачной жизни беременеют всего лишь 20% женщин. В первый год до 60%. И на второй год до 10%. То есть при нормальном желаемом результате беременность наступает в 90% браков. А вот этих оставшихся 10% и будут темой нашего дальнейшего разговора. Различают первичное бесплодие, когда у женщины никогда не было беременности, и вторичное, когда после одной-двух беременностей в последующем зачатии не наступает. А также абсолютное бесплодие, когда в силу изменений в организме женщины или мужчины беременность невозможна в принципе. И относительное бесплодие, когда вероятность Зачатие снижено, но возможно. Вот такая печальная статистика на настоящее время. Скажите, кто из членов семьи чаще виноват в отсутствии детей? Да, это, конечно, тоже очень сложный вопрос. И поиск виновника бесплодия в семье всегда бывает болезненным. Бытует мнение, что способность к половому акту равнозначно способности к оплодотворению. Это далеко не так. А на этом основании большинство мужчин спихивают на лечение своих жен. Хотя в большинстве, во многих случаях нужно обследовать мужчин. У меня был случай из практики, когда молодой красивый мужчина, где-то лет около 30, красавец, подтянут, одет с иголочки, бизнесмен. Женщины млели, когда он шел по коридору. У него не было детей. И он постоянно лечил свою супругу. Несколько лет активно работали над ней гинекологи, вот, но беременность не наступала. Его же убедить было обследоваться, просто было невозможно. И только через, через только несколько лет я, конечно, его убедил сделать анализ спермы, а там сперматозои практически нет. Вот, и около двух лет мы занимались с ним лечением, и через два года женщина наконец-то забеременела и родила ему прекрасную девочку. То есть пример о том, для многих э, самовлюбленных мужчин. Э, порой виновные в бесплодии 50-50, 50 на 50. Поэтому никогда не надо прятаться за спину жены, а идти сначала обследовать мужчину. Это и проще, и гораздо менее болезненно, чем все процедуры, которым подвергаются в последующем женщин. На вопрос, кто чаще виноват в бездетности семьи э, – Однозначного ответа не существует. Например, в Америке 40% женщин виновны в бесплодии семей, а 60% мужчины. Вот вам свободная жизнь, постоянное употребление алкоголя, доступ свободный к наркотикам, вечеринки, питание в фастфудах, в Макдональдсах. То есть абсолютно неправильный образ жизни и как результат страдают больше мужчины. На Кавказе же, понятное дело, статистика совершенно наоборот. 35% виновны мужчины и 65% женщины. Большинство ученых сходятся во мнении, что все-таки в браках 55-60% виновны в бесплодии женщины. И до 30-35 мужчины. Но 10% браков виновны, как правило, оба партнера. Поэтому Повторяюсь еще раз, обследование при бесплодном браке необходимо обоих супругам. Владимир Николаевич, э, все ли мы знаем о зачатии ребенка? Проблемы оплодотворения всегда интересовало людей. Древние греки называли женские гениталии раковиной Афродиты, что символизировало таинство оплодотворения. Согласно мифу, Афродита родилась из пены морской. У нас же, как правило, детей приносят аисты, иногда находим в капусте. Но если серьезно, то во время полового акта мужчина выделяет от 2 до 4 мл эякулята, который состоит из сперматозоидов и семенной жидкости. Сперматозоиды вырабатываются в яичках, семенная жидкость в предстательной железе ранее количество сперматозоидов считалось нормальным от 60 до 120 миллионов. Но сейчас медицина пошла вперед и могут обеспечить зачатие даже при 20 миллионах сперматозоидов. Но опять же, они должны быть активны, подвижны. Женщина же готовит всего одну яйцеклетку. Она ее лелеет, созревает в яичнике. А в это время миллионы сперматозоидов, друг перед другом, толкаясь локтями, бегут по половым путям к месту встречи с желанной яйцеклеткой. Слияние происходит в брюшном отделе. Там встречается один счастливчик, сперматозоид и яйцеклетка. Происходит оплодотворение яйца, которая обратно идет в матку, ищет себе отдельную квартиру, поселяется там, внедряется в стеночку матки, где потом и развивается новый организм. Остальные сперматозоиды с горя погибают и рассасываются. Как видите, очень сложный путь к заветной цели, поэтому слишком много должно быть условий и совпадений для зачатия ребенка. Поэтому причины бесплодия так разнообразны. Їх так багато. Шановні чоловіки. Наступний сюжет адресовано саме вам, тому що рак урологічних органів є дуже підступним та вимагає особливої тактики. Скажем, вот по раку предстательной железы на Україні з кожним роком заболіваємось тім этой, этой патології. Увілічується. Вот в Європі значительно вона Вот Ми доганяємо тепер європейські показники. несмотря на то, что эта патология очень тяжелая для диагностики, вот, мы должны ее своевременно диагностировать и, естественно, своевременно и качественно лечить этих больных. Что же есть причиной выникновения урологичных раков? Почему возник рак предстательной железы? Если в других патологиях мы этого не знаем, то есть как бы в исследованиях заходим, то здесь знаем, что это изменение гормонального фона привело к изменению эпителия предстательной железы, превращение обычной клетки в раковую. И поэтому мы можем достаточно уверенно и точно влиять на процесс лечения за счет лекарственной терапии, кроме операций. То есть мы можем таким образом воздействовать на гормональный фон, что болезнь как бы останавливается. И поэтому эти люди проживают, даже, даже имея диагноз рака предстательной железы, и не обязательно в первой стадии, они часто проживают по 10-15 лет. якщо їм назначено правильне лікування. Обладнання, з яким сьогодні працюють онкоурологи нашої області, є досить прогресивним і теж дає свої додаткові можливості. Ну, от один із прикладів того, чого нам, так сказать, помогло государство для того, щоб ми могли досяти більш серйозних моментів в діагностиці, більш якісної діагностики, який це апарат фіброцистоскоп. Тобто, гнучкий цистоскоп. Такого, скажем, в області немає ніде. И даже по областям Украины в очень маленьких количествах. Этот аппарат позволяет рассмотреть все стенки мочевого пузыря, все, которые обычным цистоскопом процентов 30 мы не можем увидеть. И он позволяет провести в любое, так сказать, в, в тех ситуациях, когда это невозможно сделать жестким аппаратом когда есть структуры, когда есть изгибы мочеиспускательного канала, потому что через мочеиспускательный канал попадает в мочевой пузырь, и под контролем зрения мы видим, что делается в разных местах. Удосконалены также и аппараты проведения биопсии. Которые позволяют намного точнее поставить диагноз при пункционной биопсии, то есть при уколе и взятии материала на какое-то исследование. А так как это исследование на сегодняшний день проводится еще и под УЗИ-контролем, то есть мы можем подвести точно в нужную точку, взять оттуда материал, посмотреть, из чего это состоит, и в итоге поставить правильный диагноз, а не какой-то, так сказать, примитивный. Применение современных технологий диагностических рентгеновских, компьютерной томографии, там, сентиграфии, которая есть не в каждой области Украины. Мы позволяет нам намного точнее и раньше поставить костные метастазы, какие-нибудь состояния, которые ну, раньше мы не могли бы, как бы диагностировать. И пришлось бы терять время. Урологичные раки – это вековая проблема. Пик этих заболеваний припадает на 60-70 лет. Мы стремимся привести к диагностированию как можно раньше любого из этих процессов. Если это касается рака предстательной железы, то любой человек должен знать, что после 45 лет ему нужно каждый год обязательно показываться в урологу, а то и не один раз в год. При этом желательно, даже как бы я бы сказал, обязательно сдача специального теста крови, теста ПСА, простатический специфический антиген, который позволяет нам думать о том, надо ли более глубоко обследовать больного, который позволяет нам намного раньше выявить заболевание, которая позволяет в итоге и повысить намного выживаемость. Если говорить о раке почки, то на за последнее время, видимо, в связи так сказать, с насыщенностью достаточно неплохой кабинетов УЗИ, мы стали выявлять эти опухоли значительно раньше, чем раньше. И сегодня это явно заметно, потому что эти опухоли в начальных стадиях в небольших размерах, позволяют их прооперировать и, естественно, достичь, наверное, какого-то, я думаю, положительного результата в статистических данных дальше. Касаемо мочевого пузыря, в общем-то, все должно идти ну, по этой же схеме. Если у человека появились какие-то жалобы, а какие чаще всего, самые простые, это примесь крови, это учащенное мочеиспускание, значит, ему нужно обратиться к врачу. А врачу не забыть, что в этот момент это требует полного урологического обследования, а не назначения каких-то самых простых, примитивных кровоостанавливающих средств. Потому что примесь в крови в какой-нибудь субстанции требует доказать, что это было вызвано не раком, а только потом его лечить, как обычное заболевание, которое тоже может быть, скажем, мучекаменная болезнь, тот же самый цистит, и Так сказать, ряд других болезней. але ми обязаны это доказати минулого року. Урологічне відділення онкодиспансеру було заповненим на 105%. Три лікарі з вищою та першими категоріями працюють тут надзвичайно інтенсивно. Операцій, в тому числі, і підвищеної складності, вистачає щодня. В середньому до 500 чоловік з онкоурологією лікуються тут щорічно. Наш співрозмовник Марк Бахановський стверджує, що якби ставлення до банальних профоглядів у нас було більш серйозним, то з онкопатологією було. бороться значно легче. Такое впечатление, что занимаемся мы профанацией. Стараемся получить эти книжки, дать нам, врачам, чтобы мы поставили печати, не без осмотров, без ничего. На самом деле это нужно делать. И нужно делать, видимо, для своего здоровья. Потому что тот ряд исследований, который проходит, находится в профосмотрах, он необходим каждому. Это хотя бы то же самое УЗИ один раз в году. Это тот же самый снимок легких. Это контроль анализов даже тогда, когда у тебя нет жалоб. И это, например, если уже брать мужчин, я считаю, что должно быть внесено в мужской какой-нибудь осмотр. Этот тест ПСА, который на сегодняшний момент позволяет нам думать о том, что есть там вероятность развития, вероятность развития рака или ее нет. И таким образом мы можем намного раньше поймать болезнь. Поймав, звісно, ми зможемо з нею боротися. Темою наступного сюжету є телемедицина. Методика, що дозволяє значно пришвидшити діагностику та вибір лікування при серцевій патології. До речі, кіровоградський кардіологічний диспансер займає третє місце при впровадженні цієї методики по Україні. Тож, телемедицина, в чому полягає суть даної методики? Це один із напрямків медицини, в якому використовуються телекомунікаційні технології, тобто проходить передача, обмін медичною інформацією безпосередньо між медичними працівниками. І в чому сутність, те, що доступна. Консультація пацієнта на периферії, це може бути сільська амбулаторія, і консультація обласного фахівця або навіть з научно-дослідного інституту фахівця. От, тобто, це передача інформації на відстані. В даному випадку, в нашому, це така система, як Тредекс. Це передача. Електрокардіограми на відстань і безпосередньо консультація фахівця обласного з ціллю правильної постановки діагнозу, обстеження хворого і, в дальнішому, назначення правильного лікування. От, я безпосередньо займаюся консультуванням таких пацієнтів нашої області. Яке обладнання використовується для цієї методики? Є АКГ-апарат. З електродами, який накладається безпосередньо на пацієнта, от потрібен такий зв'язок, телефонний це стаціонарний телефон або мобільний, через який проводиться е, саме зв'язок. Да. І е, центральний офіс це вже е, реєстрація електрокардіограмки і консультування. Тетяна Петрівна, а які медичні заклади можуть у вас проконсультуватися і в яких вже є це обладнання? Значить, ця система існує з 2005 року. Раніше це 10 районних центрів могли з'єднатися з кардіодиспансером і отримати консультацію. На даний момент багато вже районних лікарень оснащені такими центральними, як у нас, прийомами електрокардіограмки. Тобто вони безпосередньо консультують сільські амбулаторії уже. Безпосередньо на місці, а з нами зв'язуються 10 районів і деякі сільські амбулаторії для отримання консультації. Місто Кіровоград також оснащено такою системою, але вона є на швидкій медичній допомозі, передаються електрокардіограмки в лікарню швидкої медичної допомоги. І там проходить консультування пацієнтів. Яку кардіологічну патологію можна виявити на основі отриманих даних? Основні кити, на якому, скажімо, формується постановка діагнозу, це анамнез, огляд хворого і електрокардіограма. Це в кардіології основні кити. От на основі електрокардіограмки ми можемо виявити таку патологію, як Ну, першу чергу, це порушення ритму, невідкладні стани, порушення ритму, гостру кардіальну патологію, таку як інфаркт міокарду, нестабільна стенокардія, які потребують екстреної медичної допомоги. Також можемо хронічну патологію, як кішемічну хворобу є признаки на електрокардіограмі, гіпертонії, вродженої вади серця, тобто це широка патологія, і от електрокардіограма нам підказує багато моментів в діагностиці і лікування в дальнішому хворих, так як правильна постановка діагнозу це більше 50% успіху лікування, правильний поставлений діагноз. Як я зрозумів, ця методика допомагає зберегти драгоценный час. Да, в кардіології, в невідкладних станах е, дуже важливо фактор часу, так як, от, наприклад, при гострому інфаркті міокарду, якщо е, в перші дві години після виникнення приступу ангінозного проводиться адекватне лікування, потрібне да, тромболітична терапія, реперфузіонна терапія, е, то це е, допомагає зберегти. Здоров'я пацієнта і в дальнішому впливає на його якість життя, на тривалість життя, і в дальнішому як буде цей пацієнт себе вести. Через то, фактор часу дуже важливий в кардіології. Які подальші перспективи розвитку цієї методики? Ну, По-перше, я бачу такі перспективи, що потрібно розширяти, щоб забезпечити кожну сільську амбулаторію. Так як там, як правило, або фельдшер або стоматолог, який не може читати електрокардіограмку, і для них дуже важливо отримати дійсно є кардіальна патологія гостра чи немає. Розібратися, і якщо потрібно, то госпіталізувати в. Правильному напрямку і лікування. От розширення мережі я бачу такої. І ще таке одне питання, над яким ми працюємо в даний момент, щоб можна було цю допомогу отримувати і вдень, і вночі. І от щоб проводились такі методи нові, як рентгенендоваскулярний блок, у нас відкритий. От для того щоб він функціонував не тільки в день, а й вночі проводилось лікування, обстеження хворих. Потрібно ну, от, в вдалі розширяти цю мережу, і над цим ми й працюємо. Ана Петрівна, за час роботи у вас вже певно були якісь цікаві випадки, які ви могли б нам продемонструвати. Ми бачимо електрокардіограмку пацієнтки з Новархангельського району, які передали електрокардіограмку. Я проконсультувала, порекомендувала в органтному порядку госпіталізувати в кардіодиспансер для проведення коронаровендрикулографії з подальшою. Вирішенням питанням про реваскуляризацію. І оцю пацієнтку доставлено в аргентному порядку до нас в кардіоспансер, проведено коронарографію і в дальнішому проведено стентування. От. І Потім ця пацієнтка вже знаходилася в період реабілітації, проходила в нас і зберігає свою працездатність на даний момент, консультується. Приклад. Коли пацієнту проведено тромболізис на місці в районній лікарні, електрокардіограмка передана по тредексу, дані за гострий інфаркт міокарду в області передньоперетинково-верхівковій області, і на місці проведено тромболітичну терапію. І от В динаміці електрокардіограмка знята. Віддалі було б, звісно, транспортувати до нас таку таку патологію для проведення ургентної коронарографії і в послідучому проведення реваскуляризаційних методів, але тромболітична проводиться на місці в районній лікарні як альтернативний метод надання медичної допомоги при гострій патології серця. З нагоди міжнародного дня боротьби з псоріазом поговоримо про симптоми та особливості лікування цього досить непростого захворювання. Псориаз довольно-таки серьезное заболевание на сегодняшний день, но ну в принципе это всегда так и было. Это хронический кожный процесс. По всему миру статистика дает 4% населения болеет псориазом. Вот. Конкретно для нашего района актуален вопрос, так как 200 человек ежегодно становятся на учет ежегодно увеличивается количество больных псориаза приблизительно это на человек 200-300 плюс отмечаем то что псориаз молодеет то есть часто встречаются псориаз в детском возрасте какие признаки то есть когда вот начало псориаза как человек должен вовремя уловить псориаз это такое заболевание оно индивидуально проявляется у каждого но одни из признаков это появление Бляшечек или папул, или, чтобы было понятно зрителю, это красные пятна, которые появляются, могут появляться по всему телу, но преимущественно это волосистая часть головы, это локтевые суставы, это коленные суставы и нижняя часть спины. Но также они могут возникнуть сразу и везде. Если начать лечение псориаза раньше, сразу же, просто можно стабилизировать процесс и не дать процессу распространяться. Осложнение псориаза в первую очередь это повреждение ногтевых пластинок, это повреждение суставов. Более серьезное это повреждение со стороны э, сердечно-сосудистой системы. Э, это хроническое заболевание, которое приводит даже к инвалидности. Может ли быть инфекционного происхождения псориаз? Нет, псориаз это не инфекционное заболевание, заболевание наследственное. Для окружающих, для общества человек не опасен. А какие вот факторы риска? Факторы риска — это алкоголь, курение, неправильное питание и стресс, и повреждение кожи. А скажите, вот на уровне механизма что происходит в организме? Происходит э, изменение в ДНК клетки поверхностного слоя кожи, которое вызывает э, повышенную гиперплазию этих клеток. Каждый больной псориазом, Нуждається в консультації і наблюдання спеціалістам, препарати, які доступні на даний момент в аптечній розміщенні сіті, повинні перемінятися тільки під контролем і по назначенню врача на різних стадії різні препарати. Що ж, на сьогодні це все. Сподіваюся, що інформація цього випуску була для вас корисною. І пам'ятайте, що здоров'я це найголовніше.